Ой, ну что, вот смотрите, вот я вот не знаю, кого снимать. Ребят, которые снимают на мобильный телефон, либо то, что у нас получилось. На самом деле, вы знаете, очень красиво. Реально красиво получилось. Прикольно. Эффект просто обалденовский. Как будто действительно огонь горит. На самом деле, такой камин, если собирается в параллель. Вот, подсоединяется. Видите, как устроено. Здесь светодиоды, а здесь ультразвуковой парогенератор. И соединяется все водой последовательно. Тоже я соединил проводами все. Питается от стандартно 120 вольт. И вот такая вот, кстати, красивая картинка получается. Ну, она еще тут не готова, потому что тут сверху будут идти панели специальные, которые будут это закрывать. Но эффект какой, да? Я не знаю, камера это передает или нет. Вот если издалека. Вот так вот. Издалека то очень красиво. Очень. Я представляю, вечером вообще будет классно. А, и здесь плазма будет. И вот этот, да, под золотом рамок Да. сделан. А вот если мы его сейчас туда поставим вовнутрь, он будет другой вообще. Да, это вообще будет красотень. Да, мрамор тоже, если сейчас мы поставим внутрь, вообще будет классно. Ну, вот такая вот штуковина. Сейчас покажу, если найду коробочку. Вот она. Так, вот здесь у нас окей. Вот такая вот ерунда. Собирается последовательно. Я такой уверен, что я